Людмила Семеновна. Здравствуйте. Дело в том, что у меня к вам не совсем обычная просьба. И я понимаю, что я, как директор школы, наверное, не должен этого делать. Я чекала на тюмыть с того момента, как пришла в школу. Продолжить. А -а -а. Да. Дело в том, что это не совсем педагогично и не очень правильно с точки зрения руководителя. Але ж, если сердце говорит, что треба, то рубить. Людмила Семеновна, поставьте, пожалуйста, хорошую оценку в семестре по литературе Паше Кузнецову. Шо? Лю Людмила Семеновна, я вас не как директор школы Петр Алексеевич прошу, а как... Петя. Просто Петя. Да, как Петя. Поставьте, пожалуйста, Паше просто хорошую оценку. При всей повазе до вас, але Паша Кузнецов, ведь в имени Паша, робить помолки. Я уже не кажу про фамилию. Людмила Семеновна, я, я, понимаю, но... А поведенка? Он в хрестоматии біля портрету Лесі Украинки намалював сосюру. И это я не про поэта Хорошо, Людмила Семеновна, ну дайте парню второй шанс. Ну поставьте ему хорошую оценку. Вы что? Я ж давала клятву течены. Что? Что это за клятва такая? Даю клятву тичини, що не поставлю оцінку без причини. Людмила Семеновна, ви що не розумієте? Паша Кузнецов – син депутата. Якщо ви не поставите йому хорошу оцінку, у нас будуть проблеми. А якщо я поставлю, то проблеми будуть у мене депресія, поганий сон, сміх без причини. Хто мене буде жаліти? Хто мене буде втішати? Хто мене сьогодні зводить в ресторан? Хорошо. Я свожу вас сегодня в ресторан, а вы поставите Паше Кузнецову хорошую оценку. А, добрый вечер, Людмила Семеновна. Да, дело в том, что мне сейчас звонил э, папа Кузнецова. Я уже все поставила. Да, и, и сказал, чтобы мы ставили его сыну э, то, что он заслуживает. <реком> да, дело в том, что среди депутатов теперь модно быть честными. Так что, по крайней мере, в этом семестре мы с вами никуда не идем. Кляти депутаты, все биды в краине видных. На